Охотничий сезон уже закрыт. Так. Охотники уже многие перечислили ружья, попрятали по сейфам и так далее. Мы же продолжаем охоту на лесу. На лесу санострел до 1 марта. Вопрос меня интересует и, наверное, интересует всех охотников, которые смотрят нашу программу. А кто же может принять участие в этой охоте? Это элитная охота, приглашает кого-то специальных охотников или какие-то другие, другие критерии для отбора охотников для участия в этой охоте? І в основному значить, для цього полювання ми привкаємо мисливців, які мають мисливських собак, породи, руська гонча, естонська гонча, ну, ті, ті собаки, які можуть гнати лиса, тому що без цих собак ми нічого не зробимо, одні мисливці. І мисливці, які там, допустимо, є із стажем, які влучно стріляють, які, які, да, які не мисливці, не, да, да, які, які проявляють, проявляють інтерес різні хазяївства, трудове участь проходять. Так, так, так. так. Проводимо очередну загонку на лисицю, на відсіл лисиці. Загоночка не сильно сложна. Очередний здоровий, кругленький, удобний, сухий. Води немає, собачки не підуставші. Є старі собачки дві по 6 років. Дві молоді собачки. Основну увагу звертаємо на те, щоб не постріляли ми собак. Стріляти тільки поясно, бачущі ці цілі. Тобто по лисиці не стрілять в сторону собак. Фазана ми не відстрілюємо, зайця не відстрілюємо, так як полювання на них вже закрито. Лисиця вовк, хоча вовк тут мало вероятно. Ідемо те. Хлопці по номерах і чекають, коли собаки на них виставлять лисицю. Давай-давай-давай-давай! Сегодняшняя охота строится, как и обычно охота с применением гончих собак Значит, собаки запускаются в камыш, охотники выстраиваются вдоль береговой линии камыша. Задача собак – найти свежий след лисы и по этому следу вытропить лесу и выгнать на кромку камыша, где уже охотник должен произвести свой меткий выстрел. Бывают такой случай, что леса, ну, леса вообще осторожный зверь, поэтому бывают часто такие случаи, что когда леса уходит от собаки, она начинает кружить по всему камышу, запутывая след, и потом замечая, где в это время находятся охотники. И когда уже она начинает выходить с камыша, она очень осторожно высовывает только одну мордочку, проверяя, не пропустила ли она какой-то там номер, на котором стоит охотник, чтобы не потерять свою не только шкурку, но и жизнь. И вдруг, замечает охотника, она снова ныряет в камыш, снова петляет, запутывает след собаки, пытаясь уйти от преследования и уйти вообще с камыша живой. Собаки работают обычно, когда поднимают э, лесу или становятся ей, ей уже так э, наслед свежий они гонят в лесу с голосом. поэтому охотнику легко определить, где на данный момент находится собака или же уходящий от нее зверь. иногда даже когда мы находимся вот так как сегодня на пригорке и просматриваем камыш сверху, иногда даже заметно, как колышется камыш, показывая где в это время находится преследуемый зверь и где находится собака, которая его гонит. Лесу обычно бьют с зимой двумя нулями. Этой дроби хватает для того, чтобы пробить уже с такой богатой шерстяной покров лесы и ее толстую шкурку. Подранков не оставляет такая дробь, так что надеемся, что выстрел будет удачный и у нас будет добыча. Ну вот в этой загонке была классически показана работа гончей. С голосом они подхватили лиса, выгнали его, но охотники не успели перекрыть выход, и лис ушел по полю. Один гончак за ним пошел следом. Но остальных вернули и снова запустили в камыш. Собаки пошли работать, снова подают голос, снова здесь лис. Ну, может быть, выйдет до номера. Но вообще лис такой хитрый зверь, что он будет кружить, разменивать собак ровно столько, сколько то ему позволяет территория камыша. Если камыш маленький, то здесь собаки его выдавят. Если камыш побольше, такой вот плотный, то собакам работать тяжело, но все равно не чуют зверя и идут по следу. Каждый день мы берем значит, дозвил на самострел, который выдает Киевградский бассейн Держгизгоспу, управление сельского господарства. Значит, дозвил выписывается на определенный проміжуть період часу, там у нас щас, на, на даний час взятий дозвіл до 1 марта. До 1 марта цього року. Значить, є список бригади, осимо ми з гончаками, також з норними собаками. Якщо з норними собаками, то є у нас яхтер'єри для очерета у нас гончі собаки. Естонські гончі, руська РПГ гонча. Ну, вообще-то ж гончая собака не выведена не для охоты Она следовая по полю, боровая лес, и лесная. И лесная, так. Да, в основном собака. Это уже, я памятаю, роки, я памятаю, роки, мабуть, 30. 30 mm -hmm. мои и больше. У нас вот это в Компанинский, район привезли до нас, даже не помню, кто одного гончака. И начали ее привчать до очереди. До очереди. Помаленьку, потрошку, і вони йдуть в очереті і не треба нам лісу. Да? Да, да, да. Значить, в нас не це, це як учив молодшу собаку. Поки вона ще молода, оце бере насіння на жаре, залазить в очеред, лягає і лускає насіння. Тому нудно не сидіти, починає щось там ходити, шукати. так? Да? Да, таким чином. оце, Ну взагалі собаку поки ну, до очерета привикнуться, ну тяжко. Ну оце молодих, молодих собак беремо і з зрослими собаками. Тоді вони за ними потрошку-потрошку. Головне собаку зірвати, щоб вона дала голос полиці. Ото вже як дала, то вже все. лисичка пыталась уйти, но не получилось. Не прошла очередной заслон. Есть у нас удача, трофей. Может, для кого-то, кто будет смотреть нашу передачу, будет жалко этих красивых животных, лисичек, которых сегодня мы подстрелили. Но на самом деле это зверь очень хитрый и очень коварный вредитель. Он не только таскает домашнюю птицу, он уничтожает практически весь молодняк, который попадается в момент его охоты, он выедает. Молодняк-фазана, молодняк-зайца, но и в то же время приносит еще и пользу. Пользу приносит тем, что основная пища лисы это мышь. Лиса мышкует, вылавливает вредителей полей, и тем самым уменьшая поголовье мышей. Но когда лисы разводится много в районе и она превышает поголовье, необходимое на количество гектаров, значит производится сан-отстрел лис специально уничтожает для того, чтобы довести поголовье этого животного, этого зверя до определенной кондиции, которая будет позволять развиваться в нормально охотничьей фауне и в то же время будет сама лиса себя чувствовать комфортно в этих угодьях. То есть ее не будет голод заставлять приближаться к человеческому жилью, воровать кур, гусей, ну, другую живность и не становиться объектом охоты по просьбе местных жителей, потому что когда леса нас досаждает очень сильно сельским жителям, они обращаются в охот коллективы для того, чтобы те произвели отстрел этого животного. Затем охот коллектив производит такие санострелы, на которых мы сегодня принимали участие, тем самым уменьшая поголовье вредного животного. Что с этими лисами, которых отстреляли, дальше происходит? Хлопцы их обдирают, солять, Сдаю их заготовителям. Сколько сейчас приемная цена на сушку? По 130 гривен. раньше было? Да, раньше было и по 10, по 15 гривен, а еще раньше в радянские часы по 160, по 180 рублей. Ну, вот, тот, тот период, когда э, приемка была дешевая, лис больше развелось, потому что охотники, я помню, было такое, отказывались стрелять лис. Э, больше охотники вообще не стреляли, жалели патронов. Да, патроны оказывались дороже, чем приемка шкурки. Да, да, ну, у нас оце, э, тут бригада есть одна, э, гончарники, у них 8 собак, то они ее когда она была дорога, когда она была дешева. Ну, это же любители. Любители, да. Любители это они на зайца не ходят вообще, они только лисицы. -то. Ну, вот на прошлой хоть Женя, сказал, 56 лис в этом сезоне уже только отстрелял. Да, да, да. Ну, учитывая, да, для, для кого-то, может быть, кажется, что это очень много, 56 лисиц, нанесен очень большой ущерб природе, но, скорее всего, что нет. Почему? Потому что 56 лист, если по ней выжили, они выели практически весь молодняк. Фазана, зайца, который появляется уже заяц появляется уже первый заяц был на снегу да, выводок, да. потому что после мы видели, как и кровяные такие пятна были уже о том, что заяц начинает гулять второй раз. Значит, на снег уже был выводок фазаны вот по весне проведут выводок и количество лист, если превышает норму на территории, то ну, выедает молодняк, и охотничий сезон уже открывать в этом районе смысла нету. Дичь потерпела сильно от лисиц. Ну так, если лис уничтожать планомерно, как в Кампадеевском районе, то, значит, дичь здесь будет всегда, и охота будет здесь прекрасная. Ну еще, друзья, сегодня мы закончили поливание. На сегодняшний день, на сегодняшний Пойдем. выезд, значит, мы добыли две лосечки Поливание Не сильно таке було добре, тому що всього-навсього було дві, дві ми добрали. Не запитаєш хорошо тим, що, значить, може, мало лисиці, буде більше дичини. Ну от завершился ще один, очередной наш день на природі. Ми його привели з пользою, з пользою э, ощутимою. Ми допомогли э, компаніївському охотколективу в отстрілі вредних животних. То есть, которые превышают поголовье на количество гектаров воде. Надеюсь, что наш вклад принесет пользу развитию поголовья молодняка, на которых мы сможем охотиться в следующем охот сезоне. До свидания.